Вечное неприходящее трогает нас, когда уже нет ни поэта того, ни героя. Мертвого мы не боимся, судим его без прикрас. Он без защиты, с собой он нас не зароет. Так что же до вечности мы сберегли, сумели водителям так приукрасить. Простой пешеход был, теперь пилигрим. Обиды его не коснуться, он выше напрасен. Ружейные выстрелы, война, несчастья и катастрофы. Ушедшим уже безразличны, есть или нет. Сигнал электронный оттуда не выйдет, он глохнет. От миллиардов зашедших не видим малюсенький след. Страхом вечным спаситель жидам угрожал, потрясая незыблемость царства и сжигая. Взгляни на любую, в руках Моисея скрижаль, там заповедь против любого Китая. О, как краткодневны людишек излишки, кладбища, морги, главное здесь города. Как нужно вести себя тихо и тише, но выпало на мировых пепелищах рыдать. И вдруг отверзается счастье любви бесконечной, рождается в яслях расцвел Вифлеем захолустный. Что может губительней быть, чем беспечность? Нет большего счастья, чем жить для Иисуса. Вечность – одна из непонятных тайн, непонятых тайн. И вечности вряд ли узнается больше. Здесь на земле все сгорает, и даже титан. Не будет предсмертного бления с завистью волчьей. Настроить на вечность себя без ремонта, без кухни, пошива, постройки. Разбитого нет там, никто ничего не уронит. Ворота не заперты, ложью уже не затронут. Старение в прошлом, и все одинаково молоды. И нет вожделений плотских, и нет одиночек. Блаженная вещь без смерти и голода. С Христом Иисусом я жажду бессмертия очень. 25 августа 2010 года.